Ваша кошка облюбовала самый красивый цветок и пользуется им как лотком. Знакома ситуация? Я знаю, как защитить цветок и не обидеть кошку. Поможет нам ветка дерева. Отрезаем ее на одинаковые, достаточно длинные прутья. Их должно быть много. А теперь втыкаем ветки в землю у самого края горшка. Чем чаще, тем лучше. Получится миниатюрный забор, и перелезть через него кошка не сможет и перестанет использовать горшок с землей как лоток. А когда животное окончательно отвыкнет и перестанет подбираться к цветку, палки можно будет убрать.